На конкурс дети читают стихи. Бородина Анастасия, 10 лет, поселок Лобча. Маргарита Климанова, «Небо голубое». Небо голубое, дальние края, где ж ты родная, милая земля? За твою свободу я на фронт иду, чтоб по всей России было хорошо. Здесь я и родился, здесь я умру, то на тебя, Россия, я аж постою. Тяжело на фронте, тяжело в тылу, все равно Россию не отдам врагу. В плен брали немцы, но не сдались мы, не сложили ружья до конца войны. Наконец победы поздравляет нас, и большое счастье снова видеть вас.